Пятница 15. -е. Вышли в море с утренним приливом. Я определен в карантин, изолирован от других пассажиров и команды. Мечтаю лишь о возвращении домой. Любезный Сиксмит, я отчаянно нуждаюсь в твоей помощи. Меня приковал к себе дневник, написанный в 1849 умирающим адвокатом на пути в Сан-Франциско с островка в Тихом океане. Половины книги нет, меня это просто убивает. Наполовину прочтенная повесть что любовь, брошенная на полдороги. Что у тебя там? Старые письма. Зачем без конца их читать? Не знаю. Пытаюсь понять, от чего мы повторяем все те же ошибки. Снова и снова. Каждый шаг, поступок, каждое знакомство... Луиза Рэй, журнал Спайглас. Точно. ...могут повернуть жизнь в новом направлении. Это она. Музыка из моего сна. Я назвал ее Секстет облачный Атлас. Я писал, представляя, как мы встречаемся в разных жизнях, в разных столетиях. Что, что вы тут делаете? Мы многократно пересекаем свои траектории, как фигуристы на льду. Любовь всей моей жизни. Что же стало с ней? Не знаю, как объяснить. Перед тем, как открыть дверь, я почувствовал... Я слышал это во сне. Я сидел в каком-то жутком кафе, кричащей неоновые огни, где-то под землей. И официантки. У всех одинаковые лица. Вы в гостях у папы Сонга. Не надо прятаться. Я знаю, кто ты. Санми 451. Вчера дорога судьбы шла в одну сторону. Сегодня ведет совсем в другую. Вам когда-нибудь казалось, будто вы в немилости у Вселенной? Кто вы себе? Где наши бабки? По закону? Закон! Страх, вера, любовь. Явление, определяющее ход наших жизней. Эти силы начинают действовать до нашего рождения и продолжают после смерти. Мы не хозяева собственной жизни. Мы связаны с другими, прошлыми и настоящими. И каждый проступок, как и каждое доброе дело, рождают новое будущее. Я стал бояться, что больше никогда не заключу в объятия возлюбленную Тильду. представляешь собой политическую проблему. Вчера я не смог бы сделать того, что сделал сегодня. Я чувствую, будто со мной произошла какая-то перемена. Возможно ли такое? Только повстречались, а я уже безнадежно люблю Луизу Рей. спасаешь жизнь. Упадешь, я подхвачу. Есть установленные законы бытия. И если идти им наперекор, добром это не кончится. Я верю, что нас ожидает другой мир, Сигсмит, лучше, чем этот. И мы там встретимся.